Сьогодні вночі Росія знову атакувала Одесу ударними безпілотниками. За різними адресами спалахнули пожежі. Одна з них була на 9-му поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку. Там також частково зруйновано фасадну стіну та дах. Ще одна пожежа була в торгівельних павільйонах на одному з ринків Одеси. Також пожежа була в супермаркеті. Вибито скління в поруч розташованих будівлях, пошкоджено цивільні автівки. Ліквідацію наслідків ускладнювали повторні сигнали повітряної тривоги. Попри це, рятувальникам вдалося достатньо швидко ліквідувати усі пожежі. На місцях працювали психологи ДСНС та Національної поліції, які надавали психологічну допомогу місцевим мешканцям. 58 вогнеборців ліквідували наслідки ворожої атаки сьогодні вночі. Все началось где-то около часа. Ночь началась с 9 часов вечера, когда нам в очередной раз выключили свет. Здесь проживают сейчас, это коммунальная квартира, проживает три человека. Но один в начале войны, девушка лет 45, уехала за границу. Ну, есть такая возможность. А здесь остались я, 70-летний мужик, и Светлана Михайловна. Ей 87 лет. 9 часов свет выключили, и мы, два старых человека, легли спать. Света нету. Телефоны у нас не такие, как у вас крутые. Мы ничего не слышали про тревогу, ничего не знали, потому что тревогу мы получаем от телевизора. У нас есть такой канал круглосуточный, Форум или как он там называется. Когда первый раз ударило где-то около часа, может быть плюс-минус там несколько минут, мы выбежали в коридор. Светлана Михайловна в отличие от меня, она очень как бы человек, который подчиняется всем законам. Она любую тревогу с девятого этажа 87 лет убегала. Первый взрыв, мы прибежали вот там, где вот ребята сейчас работают, в уголке. У нас стена одна 60 сантиметров, вторая тоже 60 сантиметров. Это капитальные стены. И мы стояли около этой стены, потому что у нас входная дверь, которая сейчас нет, заклинила. Она бы еще постройки каких-то конца 70-х, начала 80-х годов прошлого века из картона. Но она так заклинила, что мы ее долго открывали, минут 10. Как только открыли, мы отсюда убежали. Была комиссия. Вот эти две комнаты, они посчитали не, не как по-русски, не знаю, придатным. А у меня комнате более-менее... Вот люди с моей работы пришли, сейчас уберем. Мне сказали тоже отсюда, нужно уходить, но я, мне некуда уходить. А вообще бы 70 лет я никуда не пойду. взрывы. Первый был вообще кошмарный, очень сильный. А потом за ними все чаще и чаще, просто канонада какая-то. Больше десяти мы уже насчитали, а дальше просто уже ужас просто. У нас спускаются в основном на первый этаж, потому что в подвал есть это самое подвальное помещение. Вот у нас полуподвал как бы. И сначала люди опускались туда, а потом как-то больше ориентируется на первый этаж, там теплее, как бы подвал более прохладнее, поэтому на первом этаже люди опускались и получается с этой стороны квартиры, с той квартиры у нас длинный коридор, поэтому вполне как бы нормально получается даже не одна и не две стенки, очень удобно, ну вот как-то так. Минуло стрес. Получається, десь біля 12.30 після півночі почули перший вибух, е -е, зрозуміли жінки, що е -е, потрібно йти. А ми ще на п'ятому етаже. Вийшли в коридор, то в коридорі не можна було навіть тисяти. Вибухова хвиля, вибивала вікна і це було чутно. Ми зайшли назад в будинок, в квартиру, закрили двері і це все время час чекало. Було біля весни прильотів, те, що ми нарахували. Я, я живу з жінка, і мала дитина, дитинки от буде в березні один рік. Ну так, дійсно, злякалися сильно, переживали звітирні. Потім, коли це все закінчилося, вийшли на вулицю, ну, пожежники, пожежні були тут. Все добре, головне, що цілі і здоров'я. Ми з того району бачили дуже велику пожежу, великий дим піднімався, але не сильно тут дивилися, тому що ми йшли в сторону бізнес бізнес-центру. Там вже очікували, що буде далі. Півчання було між восьмий-дев'яти. 8, 8. Наскільки я знаю, що там пострадали люди, було порізи від скла, а більше не знаю. Крыша пострадала, пострадала, в принципе, обшивка всего магазина. Слава богу, что мы все целые и здоровые. Ну, будем восстанавливать, будем что-то делать, двигаться вперед. А что делать? У нас и техника. Надо делать, потому что люди ждут. Мне не хотим подвести постоянных клиентов. Так что будем двигаться. Ночи не было. Я приехал уже как раз перед пожарными. Ну, там, ну, я ну, я просто здесь недалеко живу, понял, что где-то рядом чуйка не подвела, оказалось, что я был прав. Приехал, здесь все полыхало, все вокруг чудом наш магазин не сгорел. Чудом, я не знаю как, потому что здесь все горело вокруг. Я вообще, ну, спасибо. Мне достаточно было слышно. И у меня как бы было предположение, что, к сожалению, это где-то очень рядом. Я, естественно, сразу сюда приехал сюда. Жить-то надо на что-то. Так что будем жить дальше. Мы живые люди, мы должны жить на что-то. Нам никто просто так на блюдечке ничего не подаст. Расчистим и опять будем работать. Что делать? Покажу. На самом деле пострадали зонтики. А дальше посмотрим, что под товаром. Я смотрю, что все ведра то, что были пласт, пластмасс снизу, закрыто, не закрыто, оно все полопалось, все поломалось а дальше сейчас мы еще не добрались, вы видите, это куча тут проливали, даже зонт можно будет, может быть восстановить, может быть. а там я не знаю, Он от весов, от весов, вот крышечка от весов, а так все нормально дальше посмотрим, мы там просто нам не добраться, ни с этой стороны, ни с той стороны. там мальчик очень сильно пострадал, что у него четыре зонта, море товара под этом самым и все вот на и красный бус это его, тоже вот. Вот сосед. Вы видели ямку от шахеда? Она же возле, возле них. Слава Богу, что это было ночью, и никто из людей не пострадал. Вот это все хорошо. А дальше все будет хорошо. Мы не расстраиваемся. Через окошко муж все видел, все посчитал, все шахеды. Ну и сказал, что это к нам прилетело. Мы сразу догадались, потому что охранник бедный тоже его вынесло взрывной волной. Вроде жив, слава Богу. Ну хорошо, я один діло. Вже 25 літрів торгую. І, і в Городаницях живу. Приїхала, Сарадониць, не дивилася на осіб. Приїжджаю, а тут повний. АТАС. Косапы прилетели, называется. Позавидовали нашей хорошей жизни. Вот и все. Вот таких вот людей надо просто уничтожать. Уничтожать. Под корень. Потому что это не люди. Это звери, дикообразы. И я даже не знаю, какими словами еще их назвать. Потому что так люди не делают. Завидуют, что мы так живем. Но мы будем жить живем, будем жить и будем строиться. Отстроим. Главное, что да, люди не да. пострадали. Вот что. Самое главное, что люди не пострадали. Потому что человеческое. У меня сын погиб в 15 году. Ну, вот и все. И На Вине? Иди. На Вине, конечно. Я еще, ну, 15 год этого, а то. Я уже пережила. Пережила. У меня есть внуки, у меня есть дети. Дочки работают.

Освобождають. На жаль, ми всі залишилися тут без бізнесу. Це єдине місце, де ми можемо заробити для своїх дітей. Ми сьогодні, тут в основному це жінки, які будували цей бізнес, які сьогодні підкріпляли країну, платили податки, і ми залишились без нічого. Сьогодні, на сьогоднішній день, це все, що в нас є. В нас більше нічого не залишилося. На жаль, дякую, що я хоч трішечки, да, я спасаюся. На жаль, інші мої колеги залишилися зовсім ні з чим. А в мене хоч щось є. Я, я, я трошки щаслива. Що зараз плануєте робити? Відбирайте планую товар, планую, ми будемо далі будувати нашу країну. Ми не зупинимося, нас нічого не зупинить. Не зупине нас точно нічого. Хай вони що хочуть, то і роблять. Ми не зупинимося. Ми будемо далі продовжувати працювати. Далі будемо. Виховувати наших дітей, наше майбутнє. І все буде в нас добре, все буде перемога, все буде Україна.